Здравствуйте, ребята! Я, тетушка Сова, очень рада нашей новой встрече на уроке живой природы. Представляете, сегодня во сне я увидела необычное животное. Листая старинные книги, я узнала, что этот сон обозначает путешествие и приключение. Наверное, по-другому и быть не может, потому что от самого названия этого животного веет дальними странами, экзотикой. Сегодня, ребята, я расскажу вам о жирафе. Жираф, жираф! Такой ненастный вечер, как сегодня, особенно приятно поговорить о жаркой Африке. Именно там и только там обитают жирафы. Широкая тропическая степь с редкими островками деревьев и кустарников. Африканская саванна – родной дом семейства жирафов. Жираф – это самое высокое из ныне живущих на земле животных. Его рост от земли до макушки лба около 5,5 метров. Чтобы было понятнее, ребята, представьте, что жираф пришел в город. Прогуливаясь по улице, он без труда сможет заглянуть в окошко 3-го этажа. Во многих крупных зоопарках мира жирафы неизменно вызывают восхищение и любовь публики. По-моему, зоопарк не самое лучшее место для знакомства с животными. Вы со мной согласны, ребята? Мурка, ты куда? И Стрелке тоже захотелось погреться на африканском солнышке. Что ж, ребята, давайте и мы отправимся следом. Не будем упускать такую возможность ближе познакомиться с жирафами. Название жираф происходит от арабского слова «зарафа», которое обозначает «нарядный». Действительно, с этим трудно спорить. Посмотрите, ребята, на этих красавцев. Да, Стрелка, природа подарила жирафам такую окраску именно для того, чтобы им легче было прятаться. Темно-коричневые пятна хорошо выделяются на фоне светлой шерсти. Когда жираф стоит среди деревьев, мозаика теней и солнечных пятен как бы растворяет контуры жирафа, делая его совсем незаметным. Ребята, смотрите, кто пришел познакомиться с нами. Здравствуй, малыш. Ребята, наша Стрелка не может понять, как жирафчик найдет в стаде свою маму. Ведь все жирафы на первый взгляд так похожи. И правда, малыш, неужели ты не боишься потеряться? Ах, вот в чем дело! Друзья, оказывается, пятнышки на шерсти каждого жирафа складываются в абсолютно неповторимый узор. Вы просто не найдете двух одинаковых жирафов. Поэтому малыш не боится, что с кем-то спутает маму. А мама, на то она и мама, чтобы узнать своего малыша, даже если он перепачкается в пыли с ног до головы. Что-то случилось? Ребята, почему пятнистый малыш вдруг убежал? Друзья, Мурка говорит, что на жирафчика мама позвала обедать. Но как позвала? Я ничего не слышала. А вы? Как же общаются между собой эти удивительные животные? В самом деле, ведь они не лают, как собаки, не рычат, как тигры, не шипят, как змеи. Как говорят жирафы.
Самое время заглянуть в нашу книгу живой природы. Здесь написано, ребята, что никто из людей никогда не слышал голоса жирафа. Да, представь себе, долгое время ученые даже считали, что жирафы молчуны. Однако выяснилось, что эти животные все-таки говорят, только издают они звуки, которые человек не слышит. Да, мои хорошие, денек в Африке выдался жаркий. Сейчас бы холодной водички. А интересно, куда жирафы ходят на водопой? Давайте спросим их об этом. Высокоуважаемый жираф, скоро ли вы пойдете к реке или к озеру, одним словом, к воде? В таком случае подскажите, пожалуйста, в какой стороне река? Нам так хочется пить. Ребята, жирафчик мне сказал, что он, как и все его родственники, очень редко пьют воду. Не потому, что как верблюд может целую неделю обходиться без питья. Просто листья акации, которые так нравятся жирафам, очень сочные, и поэтому пить жирафы почти не хотят. Ну уж если кто захочет, то выпьет одним махом почти 4 ведра. Кстати, у жирафов из-за их внушительного роста в природе почти нет врагов. Справиться с жирафом может разве что лев. Да и то не один, а в компании с приятелями. Видите, лев-одиночка не решился напасть. Ведь взрослый жираф ударом передних ног вполне способен защитить и себя, и детеныша. Удачи тебе, жирафчик! Слушайся маму, расти большой и сильный, чтобы ни один хищник не осмеливался к тебе приблизиться. Жирафы ушли. Мне хочется, чтобы их путь всегда был безопасным, чтобы хватало вкусной еды, чтобы обходили они стороной ловушки охотников, потому что во все времена самым страшным врагом для жирафов остается человек. Да, но уже пора собираться домой. И поможет в этом наша волшебная книга природы. Вот, ребята, мы познакомились с красавцем-жирафом. Не только самым высоким, но и, наверное, самым добрым существом. Трудным выдался сегодняшний денек. Пусть наши друзья отдохнут. Наверное, им снится, что они вместе со стадом жирафов путешествуют по Африке. Не будем им мешать. Тем более, что наша встреча подошла к концу. Впереди нас с вами, дорогие друзья, ждут новые знакомства с удивительными животными на уроках живой природы. До свидания!